Вот расцвела моя роза в палисаднике. Еще бутоны набраны. Махровая розочка. Красивая. Бледно-розовенькая. Там еще бутончики. Здесь будут бутончики раскрываться. И лилии расцвели. Оранжевый только у меня пока. И уже цветет. Иван-чай цветет. Красота какая. Муж у меня траву скосил на поляночке. Иван-чай. Очень вкусный чай. Из травы иван-чая. Если ее еще посушишь. Вот какие розочки. Бутончики махровые. Красивенькая цветет хорошо. А пион снова не цвел и не цветет. Сирень снова начала расти. Призали ее. И петунья одна беленькая расцвела. Вот одна беленькая петунья. Не видно, наверное, здесь будет ее. С другой стороны надо снимать. У нас тут бревна. Что-то муж убирает с досками. Что из них собрался делать, не знаю. Малина уже краснеть начинает. Возле бревен тоже, возле дома. Тоже для чего-то бревна тут он держит. Опилок напилил. Березка уже большущая стала. Две березки вот надо пересаживать куда-то. И вот беленькая петунья расцвела у меня. Эти еще подросли, а те еще маленькие. Там маргаритки посадила. Красота. Ну и трава снова наросла. Недавно совсем пропалывала. Лилии, солнышки мои. Иван-чай, красота. Всем доброго здоровья, мир дому вашему.